что? Вот такая подойдет? Подойдет. Вот это подойдет? Ну, подойдет. Мама! Ой, смотри. Ну точно. Голубые глаза. Заценяй наш костерчик. Заценяй наш костерчик. Это вам не шуточки? Это не цапки-петки, скажи. Понял, да? Я вижу, что это костер. Это не кукры-мукры. Это костер. Как тебе нравится костер? А ты будешь подпалить? Только никого нет, не запалишь.